Эти молодые люди приехали в Пермь из разных городов России. Есть среди них и гости из Европы. Все они участники форума под названием «Лаборатория Пилорама». Это мероприятие-спутник Международного гражданского политического форума, который ежегодно проходит на территории бывшего лагеря Пермь-36. Была уже давняя мысль, как сделать так, чтобы а, вот к тем аудиториям, которые там присутствуют, к тем замечательным людям, которые приезжают на Пилораму еще присоединить креативный творческий потенциал молодежи, причем молодежи не только пемской, но молодежи из стран Европы, из других регионов России. Молодежный форум пройдет с 25 по 28 июля. Участники, работающие молодежь до 30 лет, обсудят множество насущных тем. Одна из них – жизнь в современном мегаполисе. Как сделать ее комфортнее, особенно для людей с ограниченными возможностями здоровья. Участники форума будут рассматривать примеры разных стран. В Дюйсбурге есть очень успешные кейсы, когда люди с ограниченными возможностями работают, например, в ресторанах, есть собственные кафе и так далее. То есть мы хотим посмотреть на эти площадки, что возможно, что реально, какие есть препятствия, какие есть перспективы и так далее. Мы, конечно, во многом еще не можем сказать, в чем на самом деле итоги вот такой совместной встречи, но тоже нам понятно и известно, что это не только встреча экспертов, это и встреча участников и тех и других по совместным темам, совместным темам которые есть и по всей Европе, и в частности и в России. Темы социального предпринимательства, экологии, межэтнического общения, поговорить молодым людям будет о чем. Как надеются организаторы форума, из этого общения вырастут новые проекты. Уже 25 июля участники молодежного форума отправятся в музей Пермь-36. Именно там. Там пройдут обсуждения и мастер-классы. А 27 июля там же откроется международный гражданский форум Пилорама, куда съедутся правозащитники, политологи, артисты из разных стран мира. Программа форума, как всегда, обширна и включает дискуссии, концерты, выставки, кинопоказы. Юлия Зыкова, Василий Дулепинских, телевизионная служба новостей.